Вот мы сейчас едем на море. Вот там вот уже море видно, просто нам к нему надо приехать. Мы едем на Эллинге, где мы летом жили. Там не видно сейчас море. Кристина, у нас тут деревья. Там Хоть и не постился до Пасхи. чисто море. Выпил 100 грамм и пошел по всему. Да, сейчас там море уже видно, бирюзовое, такое красиво. Поэтому мы там поснимаем, мы там будем жарить шашлыки. Кристина, скажи, подписывайтесь и ставьте лайки. Подписывайтесь и ставьте лайки. Ой, зевать хочешь, да? Кристина вообще испачкалась от мороженого. Иди сюда. Дай папа. Я тут сижу в носочках. Я в бриджах, Кристина в бриджах. И Кристинина мама в бриджах. А Никита в шортах, а моя мама в джинсах. У нас так все праздники проходят. Мы молодые церковные не празднуем. Все праздники у нас такие. В общем, наверное, когда мы приедем к морю, тогда я вам там уже буду снимать. Вот я, Кристина, нас плохо видно, идем сюда, идем на этот фон. Вот мы уже приехали на море. Вот мы уже, ребятки, приехали. Тут вот у нас море. Море, там рыбачек, там рыбачек. А тут это Эллинги, кстати. Там они мангал разжигают. А тут раньше были летучие мыши, и мы тут лазили, паркурили. Вот это замок, не замок, а лодка. Вот, поэтому некоторые кадры я буду снимать. Сейчас я вряд ли буду снимать. Мы едем, мы пожарили шашлыки. Там еще за нами мальчики погонялись. Меня даже там схватили и пытали. Вот Кристина уже уставшая, вымазала все штаны. Ну, я их спасла, ее. Я сказала просто. Вот, да. И, в общем, когда приеду домой, там тоже я вам что-то поснимаю. Встретимся, где мы уже будем ехать домой. Посмотрите, как красиво. Ну, ты говоришь, вот это на Пасху. Господи, это очень красиво. Лучше мне улететь отсюда. Лучше умереть. О, Господи, тут ямка.